Ребят, всем привет! Настало время работы на втором этаже. Сейчас мы вот поднимаемся по лестнице. Там у нас получается зал, где стоит камин. Второй этаж. Тут комната, там тоже комната. Тут, не знаю, кладовка и там комната. Там спальня. Там у нас пойдет дымоход. Здесь душевая, ванная комната. В ванной комнате у нас тоже за счет камина обеспечен обогрев. Такая вентиляционная решетка. Сейчас я только что поставил. Она с жалюзями, для того, чтобы можно было перекрывать этот канал. Все легко достается. Впилено в газоблок. Потом, когда у нас придет этап штукатурки, тут будет наклеена плитка, сделана штукатурка, нужно будет просто вытащить эту решетку на нужное расстояние. Ну и все, и потом зафиксировать ее при помощи герметика или той же штукатурки. В общем, либо вообще убрать можно, поштукатурить, выложить плитку. Все, потом аккуратненько вставляем эту решеточку, вклеиваем ее и ставим обратно нашу решеточку с жалюзи. Все. И будет у нас тепло в ванной комнате. То есть очень удобно. Наш камин отапливает весь дом. Bad boy, baby. Yeah. With mouth. Yeah. Yeah. B.I.G. 2000. B.I.G. 2000 on again. The weak of the strong. Who got it going on? You're dead wrong. The weak of the strong. Who got it going on? You're dead wrong. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face. Take her Gucci bag and her North Face off her back. Jab her if she act funny with the money. Oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya. I just want the paper, the visa, capisha. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mr. Macho? The head honcho. Swift fist like Kumacho. I got so much style I should be down with.